Ну что, друзья, мне кажется, я победил данную проблему. Как вы поняли из названия видео, данный кондиционер West Frost очень, ну просто караул как трещит. Пластик у него просто ужасный. Мне кажется, это из вторсырья изготовлен. И плюс еще соединение неважно, ненадежное. Это у меня кондиционер в спальне находится. Девятка, насколько я... Не, по-моему, семерка. Семерка. Это у меня в зале девятка. Так вот, в зале у меня какой-то там, не помню, Хендер как-то там. Я поставлю название в подсказочке. Так вот, ни единого треска. И, кстати, не инверторный тот кондиционер. А этот инвертор, но пластик просто желает лучшего. Ну, я вот уже третье лето, мучаемся по ночам, слышим этот треск, постоянно просыпаемся. Думал, как же его победить. Ну, и мне кажется, получилось. Что я сделал? Я разобрал его. Ну, как разобрал? Открутил винты. Вот, если вы видите, он открученный, болтается. Дальше, вот эти клипсы, которые здесь, я их также отщелкнул. Дальше, вот там вот, если видно, тоже, по-моему, их там 5, может быть 6 клипс. Я их тоже вот так вот выдернул. Если мы посмотрим сбоку, я вам сейчас покажу. Вот короб отошел немножко. Да, это немножко неэстетично как-то. Я еще буду что-то думать. Но знаете, как я все-таки хочу, наверное, сделать. Есть специальная лента, продается для как там уплотнения или обесшумливания узлов соединительных пластика. Но это для автомобиля, в частности для панелей. Я вот хочу ее приобрести, и вот все вот эти вот места, вот он, если видно, весь корпус, вот он полностью отошедший от основания, от самого от рамы, да, скажем так, отщелкнуто всего лишь, и то не закручено, а подкручено на там полоборота, наоборот, вот этот винт и вот этот винт. Все, данная полностью, вот эта вся панель, она отщелкнутая. И также я подложил здесь, если видно, поролончик, здесь и вот в этом месте. Все, и вот я даже шевелю, я не знаю, вам, наверное, не слышно, вообще никаких ни тресков, ничего. Вот я уже здесь, наверное, полчаса наблюдаю всю эту картину. В самом начале, только как запустился кондиционер, вот был такой маленький, малюсенький такой, знаете, как вот, ну, это понятно, изменение температуры. И вот оно, мне кажется, стало на свое место, где ему там все это мешало. И все, нет треска. Вот, хотите верьте, хотите нет. Я так рад просто, я не знаю. Мы вот ночами мучаемся всегда, вот просыпаемся, и хочется его просто выключить и забыть за него. Ой, и теперь, мне кажется, мы будем спать спокойно. А еще и жара такая на улице. У нас в тени 50 градусов, просто караул. Без кондиционера никуда. И вот я сейчас микрофон поднесу. Как вы слышите, шум только идет потока ветра, а вот треск пластика отсутствует. Ну, я рад и за себя, скажем так. Порадуйтесь и вы за меня. Поставьте, пожалуйста, мне лайк, подпишитесь на канал. У меня и канал называется «Полезные советы». Я думаю, вот все, что вот у меня будет получаться, я буду выкладывать на своем канале, делиться с вами. Ну а вы взамен
пожалуйста, лайк. И пока!